Украинское казачество готово защищать свою страну и не только на общественных началах, но если потребуется и с оружием в руках. Об этом, собственно, шла речь на круглом столе, который собрал различные казацкие формирования Украины. Я приветствую вас, уважаемые телезрители, эта программа актуальна и на тему украинского казачества мы сегодня говорим с Валентином, с Валентином Ивановичем Соколовским, верховным атаманом Общественного Союза. Объединенное казачество Украины. Я приветствую вас, Валентин Иванович. Доброе утро. Я вчера, собственно, тоже у меня была минутка, я побывал на этом круглом столе, услышал презентацию, немножко, так сказать, пытался разобраться в концепции. Я предлагаю сейчас для телезрителей чтобы они поняли, о чем речь. Посмотреть сюжет, который подготовили наши журналисты, а затем, собственно, перейдем к концепции, перейдем к тем программным заявлениям, которые звучали, что делать, особенно практически. Настав час показати справжню сутність українського козацтва. Годі брязкати шашками потрібно озброїти, навчити та поставити козаків на службу вітчизні. Боєздатних та охочих вояків у селах та містах вистачає, тим паче, коли мова йде про малу батьківщину кожного з них. До нині козацтво кажуть військові та отамани, належної підтримки від держави не отримувало. Немає козацьких формувань, немає доступу козацтва до зброї і вони. Вони розпорошені по різним якби, загонам і не мають, не мають того впливу, який би, здавалося, вони повинні були б відігравати. Від мобілізації до збройних сил козаки не ухилятимуться, хоча прагнуть воювати своїми батальйонами, де знають один одного та командирів. Тоді даватимуть вісіч як єдине ціле. Ті, що залишаться у резерві, знешкоджуватимуть диверсантів та бандитів, патрулюватимуть місцевість та створюватимуть партизанські загони. Коли буде зроблена ця робота, коли буде прийнято політичне рішення. Ряд законів треба розробити, прийняти. Тоді з'являться козацькі батальйони. Що це таке? Сотня. Ну, наприклад, я, наприклад, в селі, ну, село, там велике село на 5 тисяч чоловік. Це буде сотня. В районі, а в районі десь 50-40 сіл, буде батальйон. В області буде два батальйони, і в цілому, по Україні, можна з козацтвом вийти на 200 тисяч озброєних людей, які не будуть з палками охороняти. Ці збройні люди знають друг друга територіальна оборона. Серйозність намірів козаків має бути підкріплена матеріально – озброєнням та наданням статусу окремого роду військ. Відповідні закони козаки готові подати до Верховної Ради, адже разом із військовими експертами, ученими та силовими структурами розробили концепцію формування територіальних батальйонів для захисту України на місцях. Не Зайна, на гіркоркодим новини УТР. Валентіновач. Давайте вначале все-таки об идее, наверное, потому что казаки были всегда в том или ином каком-то, вот скажем, формированиях общественных, когда-то военных, потом полувоенных. Вот что сейчас и как пришла идея, почему пришла идея вот именно участия казацких объединений в, как своего рода резерв обороноспособности страны? Я бы немножко сказал и так. Эта идея появилась не сегодня и не в прошлом году, она появилась давно, там 20 лет назад. Ну, сам, само слово «казак» — это за, защитник, защитник своей территории, своей родины, своей да, родины, своей людей, своей страны и так далее. Поэтому возродить казацтво, что значит возродить казацтво? Возродить казацтво – это вспомнить, какие лучшие традиции, значит и так далее, были при казацкой доби, при казацтве. По идее, то с казацтво и пошла наша армия, если посмотреть, откуда ноги растут, то армия начала формироваться на базе сотеннополкового Устрою. Поэтому подавались предложения давным-давно: что давайте, что казаки, казаки на сегодняшний день обязаны делать или могут делать? А вот мы, интересный, кстати, да, такой момент: это, это не только значит, охранять наши территории, а кто будет учить людей, которые будут способны физически, умственно, военно значит, интеллектуально будет охранять нашу территорию да, молодые люди, которые сегодня надо их научить, а в учебниках этого нету, значит никаких в этом предложении со стороны министерств тоже нету, значит отдельные министры, которые были, я фамилии даже называть не буду, уничтожили все в книжках и так далее. Поэтому, это, как мы понимаем, казацтво, это задача казацтва. Нужно подготовить молодежь для армии и для жизни в нашей стране. Это первое. Второе, мы говорим, наша территория. Ну, доктрина была одна, вы знаете, все тут нового ничего нету. Враг должен из Запада, а с Востока все же свои. Россия там и так далее. Поэтому мы как взяли армию, Ту, которая была при советском союзе так все и осталось кстати на той территории где луганск донецк и так далее там наших вооружений нет войск нету там 20 процентов всего того что было значит в те времена ну 600 тысяч человек значит, уволили с армии, 150 тысяч осталось на такую страну. Достаточно это или недостаточно? Время показало, что недостаточно. Да еще при малой, при слабой оснащенности, управлении, наличии новизны в армии, конечно, такими силами, такой армией защитить даже по кордонам от Луганска до Крыма абсолютно невозможно, теоретически даже. Вот поэтому, когда мы потеряли Крым, когда начались процессы на Донбассе, то, наверное, не надо говорить о том, кто пошел, армия, милиция, СБУ или... Казаки пошли. Первые те казаки, которые были на майдане в Киеве, на других майданах, они добровольцами пошли через военкоматы э, туда и и сегодня находятся там. А чем они оснащены? Армия то законов то нету, э, оснащать оснащать э, такие. Ну, помните, батальоны да. были самооборона. Вот сейчас уже этих слов нету. На сегодняшний день для того, чтобы не только сегодня защитить а сегодня это самое главное. А главная задача страны должна быть перевести всю экономику на рельсы защиты нашей территории, оснастить прикордонников самым-самым лучшим. Если мы сегодня не имеем, нужно покупать, нужно тратить деньги. Вот тут и надо подтянуть пояса, чтобы все дать армию. Будет армия, будет территория, люди будут спать нормально, мы тогда сможем развивать и дальше. Но не надо забывать, идет война и про другие вопросы. Если были по территории Луганской Донецкой области отряды, ну, отряды, казацкие отряды со сброей я не думаю, я думаю, что многие так думают, не было бы того сепаратизма, не было бы тех, той э, ситуации, да, того которая ситуации, сложилась? которая сложилась. Поэтому вопрос конкретный. Надо сегодня принять законы. Территориальная оборона не просто батальон территориальной обороны, и он там значит, на сегодняшний день воюет, защищает. А вот на сегодняшний день. Вот Россия, Чернигов, Киев. да? Не дай бог развернуться в голове, что-то появится другое, и пойдут теми же войсками и так далее на нас. Чем мы будем защищать Киев, столицу? Мы сегодня говорим, мы сегодня общаемся, но могло бы и этого не быть, если бы там казаки не защищали нашу территорию. Поэтому для того, чтобы мы нормально себя чувствовали, нужны именно казацкие на базе тех традиций, тех звычей и так далее, значит, восстановить на сегодняшний день модернизировать казацкие военные подразделения которые могли бы защищать села, районы, области и в целом страну. Вот э, речь идет об этом. Только действительно не шароварные казаки, а казаки, которые э, через военкомат приняли присягу. Современные, да, так сказать. Современные. Они приняли присягу, они бы отвечали за то, что взяли, значит, оружие в руки. Да, полемично. Сегодня мы говорим давать, не давать оружие. Давать, конечно, оружие. Ведь ни одна страна или немало стран, которые дают оружие, но только думают, кому давать оружие. Это же тот же солдат, тот же солдат, только казацкий солдат второй вопрос там подчинение кому ну, допустим если это на территории сел и так далее кажется там отвечает за эти за порядок милиции но мы знаем что мы имеем на сегодняшний день от милиции а милиции кстати два, два с чем-то раза больше чем в армии то она на сегодняшний день будет я не знаю пересматриваться милиция, у это ми... тоже, реформируется, тоже поэтому... реформируется и так далее Поэтому если казацкие батальоны, вот по нашей концепции принять ее, для этого нужно только политическое решение. Ведь э, в казацких организациях. Их полторы тысячи. Ну, примерно так. Полторы тысячи казацких организаций по Украине. Это практически в селах, э, в районных э, значит э, городах Центры, и да, так да. далее, центрах, там есть казаки. Э, конечно, при э, поддержке государства эти казацкие организации могли бы сегодня быть э, ну, я не могу сказать, ну, сильным дополнением для нашей оборонной системы. Значит, если это кордон, то казацкие организации могли бы быть в подчинении Минобороны, то есть Збройных сил Украины. Если это внутри, милиция, национальная гвардия. То есть, значит, Збройные силы Украины, нацгвардия, казацкие батальоны. Это была бы именно та система, которая могла бы защищать нашу территорию, наших людей. Валентинович, а вот, собственно, сами казацкие организации, они готовы? Вот мы здесь в Киеве говорим об этом, то есть, ну, скажем, на высшем уровне. А, допустим, в селах, вот в районах готовы эти организации брать на себя такую ответственность, выполнять эти задания? Безусловно, готовы. Безусловно, готовы. И только в селах, как вы говорите, и в районах узнают, что государство правильно приняло решение, то там появится молодежи до 40 лет много, ведь 45 миллионов людей живет значит, население в Украине. То взять там 0,5%, сколько мы можем значит, поднять молодых людей для защиты нашего населения, для защиты нашей территории. Ведь сегодня ну, объявлена мобилизация и так далее. А казацкие ребята идут то в армию. Только там же не пишут, казак пришел. А пришел Иванов или Петров, так или не так. И сегодня люди, которые на передовой, это те же казаки и те же казаки приняли первый бой, и те же казаки от нас, мы что можем, то и помогаем. За счет собственных средств, зарплатами, пенсии и так далее, собираем 20 тысяч, 50 тысяч, 100 тысяч. Это цифры называют те, которые мы уже отдали на помощь ребятам, которые гибнут, защищая нашу территорию. Валентин Иванович, а вот, собственно, что в самой концепции вот, касаемо формирования казацких территориальных батальонов обеспечения обороноспособности страны? Вы вот говорите, что нужно политическое решение, нужны законы. Все-таки в самой концепции, вот как вы это видите, как это должно работать? скажем, появился закон, что дальше? Какая механика вот дальнейшего действия? Ну, там этапы, значит, этого вопроса таковы. Был когда-то, было когда-то совет или рада на украинском да. украинской мове по координации казацтва и государственных структур. То есть влады центральной, областной, районной и так далее. Эта рада была при президенте. Другое дело, что в то время ну, занялись люди, которые и, значит, крывалы этой радой, ну, в основном видбудовый, там, Батурина, Хортиц, вот такими мероприятиями. А серьезно, культурными, культурными, серьезными, культурными, гуманитарными, серьезными да. вещами не занимались. Деньги были там тогда и потрачены, может быть, и немалые деньги. А вот, чтобы казацтво привести на первое место, это защитник, нашей страны. Этого не было. Да это и не хотели. Так посмотрите, Петро первый хотел, Катерина хотела, нет. А потом уже советская власть хотела, нет. Правда, в России, в России и в 20-х годах восстановили десятки казачеств. И сегодня Россия приняла законы, где казаков, значит, ввели в реестр, то есть они регистрируются, они принимают присягу и они защищают свою родину. Правда, как они защищают, мы знаем. Вчера наши казаки с ними подписывали договора любви и дальнейшей дружбы, а сегодня они с оружием и так далее убивают наших казаков и тех людей, которые находятся в, этих, в этом регионе, Восточном Луганск, Донецк и так далее. Они приняли. Почему? Они знали, они готовились к этому и приняли. Мы не приняли. Так вот, эта рада, на сегодняшний день такой рады нету. В 2011 году эта рада была ликвидирована. И было значит, постановлением Кабинета министров создана новая рада при, якобы при Кабинете министров. На самом деле, фактически, эта рада была при Министерстве обороны, так как и возглавляла эту раду министр обороны, которого сейчас ищут. Вы знаете. И все люди, которые были там, почти все, значит, они были пророссийские. Они настроены совсем на другие дела, не на защиту нашей территории, на развитие оборонного комплекса и так далее. Туда, в эту раду никто не входил из тех людей, которые патриотично значит, на базе казахских традиций и так далее нашего украинского казахства, феномена в мире, там никого не было. Сегодня мы, ну, мы подготовили предложение президенту, премьеру ликвидировать, ликвидировать эту раду. Как антиукраинскую раду, которая принесла то, то, то. Случаев очень много, это отдельная тема. Их да, надо понятно. просто проверить. И... Но ее-то нужно возобновить по сути. А, так вот мы и написали. Или создать новую, или возобновить вот. новую, нормальных, скажем так, параметров. Мы, мы предложили ликвидировать эту раду ликвидировать и создать далее положение рады новой и так далее это бы рада если было принято решение это рада я сейчас немножко позже скажу чтобы на этапы ее работы и так далее однако мы получили ответ от минобороны от тех же людей которые были и тогда при той власти ну, циничный ответ, я не буду его комментировать. Мне просто даже стыдно за то, что остались такие люди и делают такие ответы. Ну, примерно в двух словах, что ну, ликвидировать, отказ, ликвидировать да? не надо, мы склад поменяем. Какой склад поменяем? Сегодня, конечно, совершенно другое время, мы все изменились. Если вчера еще стеснялись многим вещам, там, да мы с украины, да мы там на украинский, на... сегодня люди становятся патриотами почти все. Сегодня поются песни, поднимаются вопросы и так далее. казацкие, мы казахского почему? А потому что время заставило, или вернее благодаря вот тем действиям русского руководства у нас. И появились э, такие отношения ко всему. Так вот эта рада, если бы сегодня было при президенте создано, это было правильно. Эта рада сама, э, там не надо больших денег, не надо больших штатов. Эта рада наработала быстро, так как у нас уже есть все наработки. Наработала бы конкретные предложения и по закону о В закон нужно вложить две э, складовые э, речи, э, вещи. Это военная формирования, которые будут на защите кордонов и в средине страны. Вы посмотрите, что делается в Харькове, в Одессе, в Киеве, банды, я не говорю сепаратисты, дезертиры, которые там, короче, вся, все негодяи, которые и там, они живятся сюда, они, им нужно разрушить спокойствие на Украине, во всех областях Украины. А кто с ними будет вести? По идее, спецподразделения. Так вот, как раз бы, вот эти вопросы и решала бы вот то военная, так сказать, структура казацтва, территориальные войсковые казацкие батальоны на местах и на границе. Так вот эта рада и вела бы эту работу по подготовке ряду документов. Документов очень много, законодательно надо принять. Значит, и про зброю, значит и про оснащение и про численность и про финансирование это дало результаты больше мы сегодня теряем в день на войне той луганской донецкой уже чуть ли не половина отобрана территории Угроблено сколько промышленности это уже наши бюджетыутворчи были области а сегодня что 100 миллионов день прошел и нету а на то, чтобы учить молодежь и так далее на весь год, на все школы в Украине, надо 400-500 миллионов. Понимаете, в чем дело? То есть не Поэтому, такая большая сумма, как может мы, быть. Показаться. Мы предлагаем конкретные, конкретные вещи. Конечно, возродить раду при президенте, по которая подготовит все вот эти документы, которые нужны будут, чтобы законодательно все вопросы решались. Валентина, вот, э, на круглом столе я знаю были представители э, пограничной службы, министерства обороны, другие эксперты, военные, гражданские. В принципе, вот э, такую идею э, возрождения э, казацтва поддерживают, ну, и в Министерстве обороны, и в других структурах, вот мы говорили о этой радио, которая при президенте должна быть то ли вновь создана, то ли реформирована, вот как это воспринимают, скажем так, те, кто, с кем вы работаете, с кем вы разговариваете, встречаетесь? Ну, во-первых, сегодня уже, я уже сказал, совсем другие понимания в людей, в суспильство. Может быть, и казаки не доходят, насколько, насколько значит, конкретно до людей, что они хотят, что предлагают и так далее. Правда, попробуй дойти. У кого радио? У кого телевидение, у кого газеты. Есть хоть 30-40 минут, чтобы раз в неделю доводить людям, Украине, что делается. Казацтво это же элитно військовая частина суспільства. Как довести? Да никак. Попробуй попасть на телевидение, на радио и так далее. Это большие деньги и так далее. Раньше, не так давно, до 2011 года, тот же покойный Попович, после него выбрали меня в пяти организациях, прежде всего спортивных, тогда была программа, ее закрыли. То куда мы идем? А сколько, сколько того, что мы видим с телеэкрана, это не только зомбирование, это просто парадокс. А как же мы будем воспитывать? Надо же учить молодежь, надо учить и население. Население тоже должно быть готово к тому, чтобы защищать нашу территорию, самих себя. К нам никто не придет, никакого оружия нам не дадут, нам надо рассчитывать на себя. Так вот, на ваш вопрос, а как они поддерживают? Казацтво, в казацстве есть и бывшие заместители министра, и военные эксперты, профессора, да. доктора, эксперты в Казахстане есть, и депутаты есть, правда, я не хочу называть, они редко бывают. Неважно, да, а да. Поэтому вчера да. мы никогда не готовим, сами подготовили и так далее. Безусловно, любой документ, он будет документом тогда, и его не стыдно подать президенту, премьеру, депутатам чтобы приняли закон, если он не будет отработан, как говорится, вдоль и у поперек. Поэтому вчера, но ну, э, такие люди, как вы сейчас показывали сюжет, э, это интеллект наших вооруженных сил. Э, это интеллект э, службы безопасности Украины. Это институт стратегических досліджень. Я говорю за этих людей. Ну, в начале, когда мы начинали эту работу, были разные взгляды, разные подходы. Но мы вчера уже, как вы видели люди, и вы немножко видели вчера, у нас было в основном общее и правильное понятие и одобрение того, что мы предлагаем. А тех людей, что вы назвали, значит, из значит, прикордонных войск из гуманитарного департамента полковники были молодые ребята но ну, может быть мы с ними мало работали они не совсем понимают но ну, мы все сами мы с усами мы все можем нет не все мы можем однако наметилась тенденция такая что мы будем предлагать так, чтобы люди понимали, наша задача дойти, раскрыть эту тему и так далее, и военным. Без них мы не сможем. И я хотел бы сказать, как была армия стержнем, так она и будет. Национальная гвардия появилась снова, хотя о ней говорили бы много лет вот, назад. Вот, кстати, да, назвардия тоже, как один вот, наверное, из примеров, ее создавали, потом ее расформировали, теперь она появилась опять, понимая вот, вот ситуацию я сказал, в стране. Я, да. я бы сказал бы так: гвардия это есть войска территориальной казацкой войсковой обороны. Валентин Иванович, я вам желаю только успехов. Надеюсь, что действительно власть поймет, вот, скажем так, важность, а скорее всего и понимает, важность создания казацких объединений на новом уровне, на новом этапе. И вы, как верховный атаман, возглавите это движение, и действительно мы добьемся успехов в этом направлении. Уважаемые телезрители, вам напомню, что у нас в студии был Валентин Иванович Соколовский, верховный атаман Общественного союза ⁇ Объединенное казачество Украины ⁇ Вам большое спасибо за внимание. До следующих встреч в эфире.